Недавно я приятно познакомился с человеком, с которым мы сразу же настроились на одну волну. И вот мы вышли на улицу, он закурил, покурил и тут же кинул бычок на центральную лестницу. Я такие моменты терпеть не могу, но предъявлять человеку, с которым только что приятно познакомился, мне не хотелось. В итоге мой мозг выдал совершенно неожиданную фразу. Ты сейчас хотел в урну попасть? Хотя ее там близко и не было. В итоге мы оба поржали, и человек предельно ясно понял мою позицию. Кто сказал, что за двумя зайцами не угонишься?